Ну и шикарное блюдо будет. Вкусняшка какая. Мяско. Мяско от сосиски. Сардельки. Супер. Костерок, слегка курочка на огне приготовленная, вот, чтобы был запах, вкус. Возле моря сесть и покушать это все. Она приготовленная, но мы это разогрели. И все залили водой. Потом все это соберем. Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики моего YouTube канала. Решил сегодня поехать на море. За моей спиной находится Средиземное море. Если честно, очень классно посидеть возле моря. Ну и такой мини-костерок развел. Вот. Я там просто дровишки здесь когда-то давно спрятал, еще с прошлого раза. Ну и притащил сегодня одесские сардельки, видите. И знаете, всегда приятно сесть на природе, там, на огне приготовить что-нибудь вкусное и приятное. Честно, класс. Когда на огне пища приготовлена совсем по-другому. Совсем по-другому себя ощущаешь. Ну и честно, полезно. Какие-то дни просто выезжать и наслаждаться такой природой. Вокруг все цветет, красиво, ярко. Я приготовил сардельки одесские. У меня была на ниндзя гриль приготовлена курица, я ее просто на огне немножко, чтобы, ну знаете, ощущение, как будто ты на огне приготовил. Здесь у меня помидорки с огурчиками и оливки. Вот. Ну, вилкой, ножичком нету смысла сидеть кушать. Я, если еду, то еду сюда.
наслаждаться. Вот. Ну и как без чайка обойтись. Утром, правда, я кофеек попил. В капсулах себе сделал кофеек. Класс. Зеленый чай с яблоками и корицей. И стевия. Вот. Я сахар сейчас не употребляю вообще. Кстати, рекомендую с собой делать чаек, брать на природу горяченький. Иногда, правда, тащишь все это с собой. Ну, самое удобно на велосипеде или на машине. Ну, на машине какое-то не такое путешествие, если честно. На велосипеде у тебя совсем другие ощущения, когда ты едешь. Во-первых, ты дышишь свежим воздухом, ты едешь на улице. А второе, ты любуешься на машине, там скорость 100 километров. Больше она у тебя пролетает это. И даже вот эти всякие моменты ты не замечаешь. Даже вот по городу проехаться. Не говоря уже о природе. Вот я даже сегодня, ты едешь по городу, сначала одни запахи идут. Там городские, там с разных кафешек, ресторанов. Ну там, естественно, неприятные запахи были. Машины и все такое. Потом ты только на море выезжаешь, сразу запах моря такой сразу чувствуется. А потом ты, получается, море, а там у нас идет дорожка возле моря. И там поле. Вот. И ты только выезжаешь, и сразу запах цветов, ароматы, вот эти вот травы. Вот. Совсем другое. А когда ты на машине или на мотоцикле, ты едешь быстро. Хотя мотоцикл тоже хорошо, классно. Но там звук двигателя, все. А так ты или на электробайке едешь, или едешь на велосипеде. И у тебя шума нету. То есть тебе не мешает, например, ехать и слушать окружающий мир, там, птиц, звуки города, там, неважно, в деревню ты заезжаешь или еще куда-то. Совсем другое. Я вообще велосипед еще с детства, если честно, полюбил. Потому что когда ты ездишь на велосипеде, летом, помню, с пацанами поедешь на озеро, покупаешься или поедешь в лес, там грибы собираешь, ягоды. Вот. Приезжаешь домой уже такой энергией, как говорится, уже все там на остаточном пути. Скорее домой приезжаешь, ищешь, где какая еда, там покушать. Вот. Думаешь, никуда не поедешь, все. Один раз покупался, хватит. Сидишь с пацанами, разговариваешь, потом поехали купаться, поехали. Ну а что делать? Это не то, что сейчас современный мир. Сейчас все в телефонах, в компьютерах уткнулись.
А раньше были эти телевизоры наши, эти ламповые. Хорошо, если он работает. А если он не работает, что делать? Телевизор не посмотришь. Радио, ну, тоже как бы не особо. А так, целый день катаешься на велике. А сейчас, пожалуйста, телефон, планшет, компьютер. Сейчас без компьютера никуда ты. Телефон с собой везде тягает. Даже вот часы уже. Мини-компьютер у тебя. Пульс считает, и высота, и компас, и все, что хочешь. А раньше куда-то путешествие, все. Надо большой компас брать. Надо еще что-то брать. Не знаю, будет вам нравиться смотреть вот такие видео. Потому что я периодически где-то через пару недель у меня отпуск. Я планирую съездить в парк. Вот, и хочу там тоже приготовить покушать. Вот. Ну и хочу заодно с вами пообщаться. Хочу съездить в сторону Тират-Кормы. Летают. Здесь очень такое место. Здесь очень занимаются дальтопланеризмом. Я раньше здесь дрон запускал, но сейчас у нас такая ситуация в Израиле. Как бы могут начаться в любой момент боевые действия. И я не хочу противовоздушную оборону нервировать, запускать дрон. Если я буду вставлять кадры, там море, все это я еще снимал до тех событий, которые у нас произошли, к сожалению, в Израиле. У нас погибло больше 2000. Думал, эту тему не буду поднимать сегодня. Все-таки сижу, знаете, на природе, кушаю. Вот, неприятно. Знаете, когда на природе сидишь, кушаешь, совсем по-другому. Я вот люблю видите, за моей спиной пролетели.
хулиганят. Знаете, так вот посидишь на природе, отдохнешь, у тебя такой энергетический запас не на одну неделю получается. На самом деле сегодня температура плюс 25, но просто сейчас такой ветерок более прохладный будет. Так я специально термомаечку одел. Сегодня 29 марта. Видите, у нас такое ощущение, как будто лето. Все цветет, все классно, шикарно. Просто супер. Когда ты можешь выехать на природу, посидеть. Правда, сидишь здесь в относительной тишине. Позади вас находится дорога. Там периодически доносится шум. Там запускают модели самолетов. Тут еще парапланы, велосипедисты, кто на мотоциклах спортивных ездит.
Это не так, как в Беларуси, в России можно пойти в лес, и там действительно будет тишина, людей ты не увидишь. Вот. Здесь сложно остаться одному. Вот действительно посидеть на природе, чтобы никого не было. Ну что, дорогие друзья, я буду продолжать поглощать пищу. Вот. Ну а вы полюбуйтесь морем. У меня есть там видео, которое я снимал на дроне. Вот. Полюбуйтесь, посмотрите на море, какое оно бывает. Вот. И что я хочу вам пожелать? Самое главное — мира. На данный момент, в данной ситуации желаю мира. Чтобы ваши дети, ваши внуки, правнуки, чтобы были живыми и здоровыми. Вот. И чтобы вот эта война, военные действия вас обошла стороной. Вот. Потому что мы все переживаем за своих детей, чтобы они живыми и здоровыми вернулись домой, чтобы с ними было все хорошо. Вот. Я искренне вам этого желаю. Желаю здоровья, счастья, любви и финансового благополучия. Как говорится, до новых встреч! Life too short to go